Прекрасно палає завод Путіна на Російській Федерації. Сьогодні, 21 лютого, п'ятниця попрошу наших глядачів поставити традиційно цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися, натиснути дзвіночок. Або вам щодня приходило в сповіщення про воєнне зведення з військовим експертом Романом Світаном. Пане Романе, в Калузькій області 1200 квадратних метрів горить завод по виробництву пластика. Ми коли з вами згадували, що це також важлива і критична інфраструктура для військово-промислового комплексу Російської Федерації. Пластик используется в тех же шахедах, в конце концов, то есть это да, довольно-таки такой широкоприменяемый материал в военном деле, потому уничтожение этих заводов э, тоже в приоритете, а тем более сейчас наблюдается некий такой провал по использованию беспилотников, ракет, мы это видим прекрасно, вот уже пару дней не использовали беспилотники. Скорее всего идет накопление перед 24 февраля. Я так думаю, что наши вооруженные силы Украины, алаверды, так сказать, на 24, на 4 утра создадут такой большой фейерверк для россиян. Ну, по крайней мере, мне так кажется. Вот видно, что провисаем по работе дальними средствами поражения, работают наши... Конфіденти на російській території наших спецслужб, то есть непосредственным контактом, уничтожают. Ну, це теж один із хороших моментів. Набача ну, подати 24-го. Вот що то є така мисль, що подарок буде такий серйозний, Пане Романе Путін напередодні розповідав всьому світу, що його окупаційна армія, начебто, з Курського напрямку, заходить. Вже в Сумську область, ну наші сили оборони продемонстрували, як заходять вони в Сумську область. Намагалися вони двома бронями зайти і цю техніку наші сили оборони розвалили. Ну і відповідно ця, цей десант, це ДРГ, який хотів зайти на нашу Україну, нашу територію, його розвалили. Загалом, якщо говорити про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, ми з вами згадували, що. Росіяни сповільнили значно своє просування. А якщо говорити загалом по покровському напрямку, то є просування сил оборони України. І це біля і населений пункт Лисівка. Пане Романе. От на мапі бачимо з синеньким кольором. Тобто, наші збройні сили просунулися витіснили ворога. Фактично в лобових просуваннях від оборонные позиции. Это позиції. это не наступательные действия, имеется в виду там контрнаступальне для создания е е е е е е полного окружения нет это улучшение э, улучшение позиций на том на том участке тактическое улучшение там просто удобнее удерживать противника основная задача сейчас вот еще месяц полтора как минимум осталось э, где-то до апреля основная задача это максимальное уничтожение личного состава и техники противника с лучших позиций вот потому вот такие действия происходят и в районе э, счастливого и в районе лысевки и это в районе э, естественно Покровского направления. Ну, а Курская, ну, это ж российский подход. Поставили задачу поехать куда-то туда, а то оказалась Сумская область. Не, не доехали, ну, вот примерно так. А Путину рассказали о том, что уже все, уже Сумскую область захватили, отрезали Курская, наш Курский плацдарм Курской области, ну, а его понеслось и понеслась. Я так думаю, что в ближайшее время какого-нибудь командующего Курской операции, российская опять поменяют на, на другого. Ну там скамейка запасных большая, там этих бестолковых генералов хватает, потому э, замена она не приведет э, к результату. Пане Романе, наша доблесна 110-та бригада знову ж таки продемонструвала кадри, як вони відбивали шестигодинний штурм росіян. Вони впівронами знищили всі цілі, які рухалися. Це і БТР, і МТЛБ і танки. Суть в тому, що повністю провалився наступ Росіян. Хотів би загалом запитатися, чи можуть бути якісь найближчим часом суттєві зміни? От, власне, на цьому напрямку на східному напрямку на Донеччині і на Покровському плацдармі? Ну, вряд ли. Вряд ли. Почему? Потому что нам невыгодно на данный момент, ну, невыгодно имеется в виду оптимальный вариант вот как раз на Покровском направлении, вот в той конфигурации фронта, которая, которая она сейчас есть, вот в этой конфигурации россиян остановить, ну, они уже остановлены, они уже выдыхаются. Еще раз повторюсь, основная задача любой армии, которая обороняется, это уничтожение наступающей армии противника. Освобождение территории – это следствие выполнения первой задачи. То есть для нас важно каждый день минусовать большее количество личного состава и особенно техники. А сейчас мороз, чуть подмерзла почва, и у россиян появилась возможность технику использовать. Естественно, мы в полном объеме используем уже в, свои, в своих целях именно такую российскую возможность, уничтожая все и вся, что движется. То есть одно дело там гоняться за одним ослом, сосником, а другое дело уничтожать коробочки. Во-первых, сама техника уничтожается, плюс состав, который находится в технике, личный состав, который перевозится. Потому в этом смысле у нас создана, ну она сложилась, создана такая позиция на Восточном фронте, чтобы можно было вот эту первую задачу выполнять максимально. Единственное, надо вопрос решить, конечно, с Кураховским сейчас этим карманом там надо выравнивать фронт по Константинополю Константинополь улаклы в зависимости от э, у, у лучших позиций там по месту уже командиры оперативного уровня должны разобраться то есть э, оптимальный вариант тут конечно выровнять я думаю будет выровнено но уже видно идет выравнивание и после выравнивания дальше продолжать разматывать россиян у нас еще есть до зеленки пару месяцев полтора-полтора-два месяца когда мы можем нанести серьезнейший ущерб. За месяц можно отминусовать 1050. Это довольно такой серьезный куш, и это даст вот именно такая конфигурация фронта. Донбасс освобождать уже будем с заходом, во-первых, после Крыма, после освобождения Крыма с заходом с восточного края Донбасса, там уже по, по Дону, а там неважно, в какой конфигурации фронт останется. Потому, я думаю, и имеется в виду восточный. Потому я думаю, вот именно такая конфигурация, она и будет оставлена на данный момент. Почему же любое движение в обратную сторону, допустим, если это будет э, принудительное, так сказать, придется нам наступать, оно приведет к определенным нашим потерям, на них не надо идти. Это если размотать россиян до такой степени, что они просто уже из-под Селидова двигаться не могут, не смогут. А это может такое быть. То есть если будет достаточное количество боеприпасов и пиведронов то вот это от Селидова на запад, под Покровск, эти 10-15 километров, если отминусовать, то они сами просто отойдут, оттянутся на Селидова, выровняют фронт, так называть, только сами под нашими ударами, без наземных операций. Авиация может помочь. То есть здесь вот как раз в таких операциях авиация может принести довольно-таки существенную пользу нам, но, ну, естественно, вред противнику. Посмотрим ну, в ближайшие полтора-два месяца, будет понятно. Пане Романе, і от е, тіньовий флот так флот так званий Російської Федерації вже страждає. Вже третє судно за місяць було підірвано. Що цікаво, що ці судна вони ж під іншими прапорами, але вони заходять в російські порти, виходять з них і далі трапляються неприємні з ними ситуації. Скажімо так. Ну вот им нравится это движение, заходят, выходят, заходят, выходят, что-то там ассоциации какие-то есть. Так вот и в Сумскую область Курской зашли, вышли называется, только выходят, на, на, на тот цвет. Вот такое вот такое движение нам уже интересно, потому неравнодушные люди есть такие в мире неравнодушные. Это так называемые санкции неравнодушных, которые наносятся по российской углеводородке, в том числе перевозящие нефть, то есть уничтожение тех танкеров, которые были задействованы в этих антисанкционных, так сказать, действиях. Потому это только начало. Еще раз повторюсь, начало. Мы только в начале процесса на наложения санкций вооруженными силами Украины на российскую территорию и санкций неравнодушных на всей остальной территории мира на российскую экономику. Почему? Потому что, ну, во-первых, могут снять санкции. Трамп там сильно лобызается с Путиным в последнее время. Ну, а, для, а наши санкции уже никто не снимет. А санкции равнодушных вообще невозможно отследить, потому что подорвать, вернее, не то что там, затопить, а по крайней мере остановить корабли подрывом внутри корабля, да, это небольшая проблема. А неравнодушных много, поверьте. тех, которые, которым боліт серце за геноцид українського народу, Росія, друзі, залишилось зовсім трішки. QR-код для FPV-дронів 116-ї та 47-ї бригад. Ви прекрасно знаєте, як вони потрібні, які це є розхідний матеріал. А там не менше вони є важливими, тому що вони нищать ворога і дають змогу вберегти життя наших оборонців. Хто скільки зможе? Я впевнений, що буквально от сьогодні ми вже закриємо цей збір.